Ему процитировал уже в конце фразу Паскаля, что-то о адвокатах, которым нельзя доверять, потому что им щедро заплатили. И я, когда она выходила, спросил ее, что она думает по поводу другой фразы Паскаля, о тех, кто подменил силу закона законом силы. Она дернулась, натянула какую-то дежурную улыбку, начала говорить мне, как она меня уважала, что она даже за меня когда-то голосовала. Я спросил, ни с кем она меня не перепутала. Вот. Ну и дальше этот обмен уже шел на более повышенных тонах, потому что она начинала дергаться и кричать, что а что же вы тут ходите все по расписанию, приходите здесь в зал суда, ничего в деле не понимаете, документов не читаете, дешевой рекламы ищете. Ну, в общем, весь этот набор традиционный прокурорский. Ну и в конце она сообщила мне, что, конечно, чем протирать штаны, лучше играть в шахматы. Вот, на что я сказал, что лучше делать все, что угодно, чем торговать собственной профессией. Я был в 2005 году. Мне кажется, очевидная разница в психологии участников. 2005 год, и другая обстановка была, и власть Путина казалась незыблемой, и надежд на изменения не было. И поэтому прокуроры могли абсолютно снисходительно относиться к всяким ремаркам из зала, потому что, понятно, никак это не сказывалось ни на ходе процесса, ни на их таком психологическом состоянии. Вот сегодня я просто видел дикую нервозность прокуроров. То есть они понимают, что вокруг что-то происходит. Да еще сейчас эти отставки милицейские. Если что не так, ими, конечно, пожертвуют. То есть можно сказать, что они там едут в поезде, не то что не знают конечной остановки, они не знают, есть ли дальше рельсы и какой там обрыв будет. И поэтому это ощущение того, что они соскочить не могут, они обязаны вести дальше этот процесс, но так как они все прекрасно знают, что судьба процесса решается, к сожалению, как мы тоже все понимаем, не в зале суда, то общий такой ветерок перемен, который как-то тут витает, связанный в первую очередь, конечно, не с желанием власти, а с нарастающим социально-экономическим кризисом, делает прокурорскую работу, в отличие от того первого процесса 4 года назад, как они считают, крайне неблагодарной. Весь этот антураж с охраной, с автоматчиками, он, мне кажется, призван именно как-то закамуфлировать. Они и одеты в камуфляж, эти охранники, закамуфлировать такой животный страх власти. С самого начала для меня было аксиомой, что срок заключения Ходорковского и Лебедева, он идентичен сроку нахождения Путина у власти. Мне кажется, что путинская власть ослабевает. Это не значит, что завтра что-то там произойдет кардинальное, но тем не менее неизбежный новый виток кризиса, причем, как предсказывают сейчас все, гораздо более серьезный, летом-осенью, он может привести к тектоническим сдвижкам в структурах власти. И уменьшение административного ресурса Путина, которое тоже напрямую связано с золотовалютными резервами страны, может привести к тому, что процесс Ходорковского, который, как мы все понимаем, является не столько кремлевским в целом, а именно делом путинского клана, он может оказаться большой обузой для основной массы российской правящей элиты, и поэтому предсказывать исход этого процесса я бы сейчас не взялся. Мне кажется, что шансы на его благополучное завершение, они растут с каждым днем, потому что, очевидно, путинская вертикаль власти начинает трястись.